Современный интерьер. Как это? Какие признаки современного интерьера? Сейчас поделюсь. Встроенная система хранения, особенно если цвет стен плавно переходит в цвет шкафов. Сочетание природных оттенков в интерьере, они придают уютную атмосферу. Встроенные матовые кухонные фасады. Очень современно смотрится встроенное освещение. Простые портьеры в стиле минимализм. Но самое главное, чтобы интерьер был удобен и комфортен именно вам. Если у вас остались вопросы, пишите в комментариях, и мы обязательно вам ответим.